Опять какой-то раздрай здесь. Ну, кошечки вроде орут на месте. Проверяем. Ага. Все на месте. Приветствую вас. Здравствуйте, здравствуйте. Идемте кушать. Пошлите. Что кисоньки, что рыбоньки. Культур-мультур у вас сегодня тут. Сейчас будем кушать. Сейчас. Налетаем, рыбоньки, разбираем, кушаем, чавкаем. Перекусить в обед. Главное, чтобы вечером вам недолго искать был. Маня, Варя, пока подловил вас, накормлю и заодно закрою. А то потом ищи вас, как ветра в поле, бегай за вами. Девчонки, до новых встреч в эфире.